Не, только так. Всем привет, с вами Мимимистер, и мы будем снимать сегодня круговорот воды в природе. Нам было нужно формообразная горы, чтобы вот так вот сделать, и там земля. И формообразная облако, и там надо было лед. И вот, и еще лампа. Лампа уже светит у нас, и у нас уже это появилось, но сейчас почему-то оно исчезло куда-то, я не вижу его. Что ты ищешь? Пар. Ну еще видите, лед превращается в облака, это очень странно. Вверху похож на облако уже. Вон пар пошел. Во, видите? Пар пошел. Вон там вот, в этой части. Ну вот такое вот видео. Если хотите, подписывайтесь на мой канал, я вам не запрещаю. Ну еще поставьте это видео лайк.